Всем привет! В этом видео я хочу показать, как перемотать или же дать вторую жизнь картриджу для минифита. Для начала нам нужно разобрать картридж, как показано на видео. Дальше нужно снять резиновую прокладку с контактами. Контакты доставать не нужно. Затем вынимаем основную деталь, в которой находится сам койл. После того, как мы увидели спираль, нужно выпрямить изогнутые контакты и вытянуть пинцет или же другим инструментом этот койл. Затем нам понадобится предмет цилиндрической формы, на который мы можем надеть койл. Дальше простыми движениями распрямляем спираль, как показано на видео.